Эти ошибки заставят вас переделывать ремонт. Первое. Люстры как единственный источник света по центру комнаты. Одна люстра больше не решает задачи освещения и делает интерьер плоским. Лучше сделать несколько сценариев света. Общий, акцентный и декоративный свет. Они создадут атмосферу и комфорт. Второе. Телевизор на фоне акцентных обоев. Такое решение перегружает стену и быстро утомляет визуально. Лучше сделать спокойный фон и выделять ТВ-зону цветом или фактурой. Третье. Мебель строго вдоль стен. Когда вся мебель стоит по периметру, пространство выглядит пустым и неуютным. Лучше сделать зонирование с помощью мебели, ковров и света. А как считаете вы? Напишите в комментариях.